Всем привет, с вами Дэн, и сегодня снова часы из Японии. Снова решил заказать сервисом Tanaka-san, уже с ними брал, кстати, 3 часов из Японии. И как вы понимаете, сейчас для того, да, кстати, это было всегда так, чтобы купить с Rakuten, с японского Yahoo, всегда нужно было обращаться к помощи какого-то посредника, который вам помогал эти часы выкупить, а потом доставить в Россию, например, да. Вот, ну, в последнее время, сами понимаете, стало с этим сложнее, и поэтому здесь уже без какой-то помощи, особенно это касается тех часов, которые не продаются за пределами Японии. И сегодня как раз именно та самая модель, та самая внутрияпонская, мне кажется, это должна быть просто бомбические часы, потому что когда они еще вышли, они мне очень-очень-очень понравились, и я с тех пор в некотором роде о них стал мечтать. Ну и вот получилось, как получилось, заказал их в этом году. Tanaka-san доставляет как из Японии, так и из других азиатских стран, что важно, кстати говоря, в случае микробрендов, потому что огромное количество микробрендов это тот же Сингапур, например, да. Могут они из других стран доставить. На японских площадках Yahoo и Rakuten, это две главные площадки, где покупать часы и другие вещи, можно искать и покупать прямо через сайт Tanaka-san. Ну, я ссылки все оставлю в описании к ролику. Есть у них, кстати говоря, и калькулятор доставки на сайте. Отправка в Россию идет до Владивостока, а далее от склада в любую точку России с ДЭКом или другой транспортной компании. Если, кстати, выбираете СДЭК, то она авиа с Японии может сразу в Россию прилететь. Вот. Ну а с Владивостока, если российский трек СДЭК получаете, за несколько дней он уже в Москву прилетает. Мои часы доехали с момента заказа, то есть вот доставка по Японии, потом до России, потом в Москву, ну где-то примерно месяц, достаточно быстро. Есть у них, кстати, русскоязычная поддержка, это тоже вот немаловажно. Ну и самое главное, как, собственно, происходит процесс покупки, да. Вам нужно пополнить с рублевых карт, можно пополнять с рублевых карт, но чтобы пополнить с рублевой карты, всегда надо писать в поддержку, всегда надо писать в поддержку. Автоматически через сайт, да, пополнить с рублевой карты такой возможности нет. И можно пополнить с PayPal, но это другая история. Если вам нужно с рублевой карты, то пишите им в поддержку, они все расскажут, покажут там и скажут, по какому курсу это произойдет. Потом переводите деньги и смотрите, какой лот вам интересен. Либо вы в аукционе участвуете, либо вы просто покупаете, да, где там сразу оплата и сразу доставка, и, собственно, потом вот через примерно месяц часы уже в руках. Ну и, кстати говоря, вот завершая с Tanaka-san, там нет комиссии за выкуп товара, это, кстати, очень круто. Потому что я вот очень часто покупаю в США, и там, сами понимаете, огромные вот эти все бесконечные комиссии, часто по 7-10% от стоимости, и всегда набегает. Здесь комиссия за все услуги фиксирована 500, там, либо 1000 йен. Ну, 1000 йен это что-то плюс-минус там где-то 600 рублей. Это, в общем, копейки по нынешним временам. Короче, давайте вскрывать конвертик. Я коробку уже снял, и здесь вот таким вот, мне нравится этот тип скотча, который вот он практически не разрываем руками. И это хорошо, когда что-то заказываете издалека. Так, давайте попробую аккуратненько. Так. Ага. У нас тут, кстати, виксы лимитированные. И, ну я уже близок к цели. Наверное, уже нож не потребуется. Так, я вижу... нет, мне кажется, нож потребуется. А это что-то какие-то ништяки. Японцы любят всегда какие-нибудь ништячки положить в посылку. И, похоже, ко мне что-то пришло. Что это? Тут кто-то написал чего-то, рыбки какие-то, ни хрена непонятно. Это, видимо, кофе. Мне так кажется, что это кофе. Забавно. А это, наверное, какие-то конфеты. Kitty Cat, да? Японский Kitty Cat. Прикольно. Ну, это всегда, знаете, маленькие какие-то ништячки, маленькие няшки, это всегда приятно. И главное, ради чего мы с вами здесь сегодня собрались, это вот здесь. Давайте сейчас вот так вот постараемся максимально аккуратненько
Максимально аккуратненькая маленькая коробочка. Ну вы же все уже знаете, конечно, у нас же был заголовок видео, поэтому вы знаете, что там внутри. А там внутри Citizen, и, конечно, это Citizen для внутрияпонского рынка. Так, ну, всегда такой волнительный момент, когда первый раз достаешь часы. Тем более я знаю, что там должно быть. Ой, ну здесь еще гарантия заполнена MasterWatch Sakamoto. Ребята в Sakamoto вот все тщательно заполнили. Значит, международная гарантия у нас есть. Она, правда, в России не особо потребуется, но тем не менее. Что-то тут намутили-то, намутили. Ай. Ох, на картинках это вообще не так. Слушайте, я не знаю, конечно, как камера передаст. Цифер хорош. Цифер хорош. Ну, гляньте, а. Блин, классно. Офигенно. Ну, это внутрияпонская модель, как я уже сказал, продается только в Японии. Новинка конца 2022 года. Citizen Silver Leaf Lack называется. Серебряный лист с лаком. Это вот у них такое покрытие, да, циферблата. И вот здесь, наверное, ага, конечно. Так, референс. Референс здесь не написан, но я вам его, конечно же, озвучу. Референс. Значит, давайте все-таки по порядку. Citizen, я бы сказал так, он пошел конкурировать с Seiko по всем направлениям. Ну, и я часто вам говорю о том, что Citizen, мне кажется, всегда чуточку больше предлагает за ту же цену, чем Seiko. Ну, просто потому, что Seiko более распиаренный бренд. Хотя мы все с вами любим и Seiko. И Citizen, подобно Seiko, экспериментирует последние годы с циферблатами, которые выполняются с использованием различных таких традиционных техник. И в данном случае Citizen предлагает две версии часов, которые отличаются оттенком циферблата. Есть цвет морской волны и есть серебристый. Я выбрал цвет морской волны, потому что, по крайней мере, на фотографиях он мне показался гораздо более интересным. И здесь как раз референс NB 1060-12L. И что тут самого интересного? Это, конечно же, циферблат. Очень, да, напоминает что-нибудь Seiko Presage. Но в вариации от Citizen. И вот со стороны смотрю, 25 где-то, может быть, 20 сантиметров и циферблат, ну просто пушка, просто пушка. Он покрыт, внимание, сусальным серебром, а затем лаком. Процесс делается вручную, в результате получается поверхность такой играющей на свету привлекательной текстурой, и мы ее видим здесь. Она действительно не похожа ни на какие-то волны, ни на какую-то... Вот что-то похожее, как будто бы это какая-то картина, да, когда вот есть мазки, такие сильно размазанные, уж простите меня за вот эти вот выражения, но или как мозаика какая-то, да, оно прям переливается, или как камень, когда вот такой срез красивый получается на полудрагоценном камне. Ну, вот прям как-то круто. Я постараюсь потом добавить всяких перебивочек красивых, где будет вот этот циферблат понятен, потому что его, конечно, нужно вот смотреть, как он выглядит. В этом вся фишка. И вот опять же, как это Seiko любит, да как японцы все любят, там, вот много играющих граней, конечно же, и на стрелках, да, стрелки выглядят объемными, рельефными, и на метках, метки полированные, опять же, прямоугольные, там много граней, потом на макро посмотрим, ну это прям видно, да, оно все переливается, все вот добавляет вот этот свет, и свет падает на полированные метки, и от полированных меток мы получаем еще и то, что играет вот этот самый циферблат, потому что если бы здесь не было меток, то цифер был бы не так выражен, не такой яркий, да, не такой вот зовущий. Ну и есть на 3 часа дата, которую многие любят. Я, конечно, бы хотел, чтобы ее здесь нахрен не было, потому что белая дата и вот этот прекрасный циферблат вообще просто вот не от мира сего. Но японцы дату любят, поэтому, ну что тут, что поделаешь, придется смириться. Люминофора здесь никакого нет, и уже за это тоже 5 баллов Citizen поставлю. Ну и что касается корпуса, здесь сталь 316L. Есть чередование сатинированных поверхностей, зеркальной полировки, и, конечно, это все добавляет вот такой яркости, сочности, переливов, ну и кажется, что часы выглядят дороже, чем они есть на самом деле.
И хорошо, что вот эти переливы, сатинирование, да, зеркальная полировка, она тоже сочетается со стрелками, которые вот в стилистике, опять же, как делает Seiko на своих и Grand Seiko моделях, да, и на присажах, когда одна сторона матовая, а другая сатинированная. И это добавляет объема прям сразу. При этом Citizen не был бы Citizen, если бы он какую-то нормальную полезную фишку не добавил на корпус. Конечно, она здесь есть. Здесь есть защитное покрытие Duratec Platinum, которое предохраняет от царапин. Ну, понятно, что такие заметные царапины будут, но вот что-то такого случайного микро, да, здесь не должно быть. Напишите, кто часто пользуется Duratec, как у вас Citizen. Но знаете, это прям крутая фишка, потому что на тех же присажах в той же ценовой категории такого нет, ну, по крайней мере, пока. Дальше есть сапфировое стекло с внутренним антибликом, и стекло здесь выпуклое. И, кстати, очень даже приличная водозащита 100 метров. При этом, что немаловажно, заводная головка не завинчивается, поэтому никакого геморроя. Все-таки это часы больше как такой, знаете, повседневник, костюмник. И завинчивающаяся заводная, оно здесь не в тему. А вот 100 метров прям реально хорошо. Прям хорошо. Внутри стоит автоматический калибр 9011, 24 камня, 28 800 полуколебаний в час, 42 часа запас хода и точность в сутки, ну, заявленная, да, заявленная. Мы знаем, что японцы всегда заявляют точность, ну, так себе, а в реальности эти все часы ходят гораздо лучше. Просто японцы, они такие вот, они, знаете, прям супер честные всегда. Вот у нас может такое быть, значит, мы пишем. Но реально они будут ходить, конечно, лучше. Тут минус 10 плюс 20 секунд в сутки расходится, я думаю, будет, как обычно, такого плана японцы, там где-нибудь секунд в 5 будут укладываться. Если что, можно отрегулировать. Ну и ритейл у них 115 тысяч йен без налога. Они мне достались подешевле. На Rakuten брал за 101 тысячу йен. Ну, это где-то примерно 63 тысячи рублей. Но там сами смотрите, какой курс. И я вам скажу, что 63 тысячи рублей с учетом, во-первых, мы сейчас корпус с вами, конечно, рассмотрим, циферблат рассмотрим, но вот этот самая интересная фишка по циферблату, когда здесь есть лак уже, и Duratec покрытие, и хорошая водозащита, и классный механизм, это вам не Seiko NH34, которые в присажах идут там чуть ли не до самых лучших. Ну вот здесь Citizen просто можно похлопать. Да, у меня сейчас, конечно, руки заняты часами, но я бы поаплодировал. Вы, конечно, в комментариях обязательно напишите, что вы об этом всем думаете. Но, слушайте, впечатляет. И японцы, они бы не были японцами, если вот самое такое вкусняшечки за адекватные денежки, оно только для внутрияпонского рынка, пожалуйста. Да. Хотите взять? Попробуйте это сделать. Сейчас вот как-то несколько перебивочек пока снимал, посмотрел на качество полировки часов, на общее восприятие, как они на запястье, как они в руках. И, наверное, скажу сейчас вот такую вещь, за которую меня многие захейтят, но я бы не сказал, что эти часы вот в руках, они чувствуются хуже по качеству отделки, чем тот же Grand Seiko. Ну да, там чуть получше все отполировано, но вот это эффект, ощущение, да то же самое. У меня были Grand Seiko, поэтому знаю, о чем говорю. Вот. Но, честно сказать, они не чувствуются в чем-то хуже, чем GS. Ой, за 60 с небольшим тысяч рублей, да? Круто. Полировочка здесь что надо. И сзади написано прям Duratec, база, основа, то есть у нас сталь, и Duratec это, соответственно, покрытие. Уже премиальный калибр здесь идет от Citizen 9011. Очень симпатично сделан. Такой скелетонированный ротор с зеркальной полировкой. Ну и посмотрите, какой верхний мост здесь такой. Прям вообще. Прям секси. И хотелось бы, наверное, этот же механизм поглядеть без подзавода. Было бы, наверное, вообще супер классно. Потом еще покажу больше в макро, но выглядит это все крайне солидно. Мне прям нравится. Прям зашло. Так, а давайте-ка глянем по размерам, чего у нас здесь имеется. 38 диаметр, высота, с учетом того, что стекло выпуклое, 11,9. Так что даже где-то 11,5, наверное, будет без стекла. По ремешку сколько? 19? 19 имейте в виду, так что тут как бы немножко будут сложности. Но у мастера закажете, если что. 47 от ушка до ушка.
Мое запястье 18,5, и да, такая классика. Классика. Не маленькие, не совсем малыши. На каждый день можно, под костюм даже можно при желании, и да куда угодно. И 100 метров водозащиты, так что здесь вообще проблем никаких нет. Нравится ремешок, хорошо подобрали, он не привлекает к себе внимания, не перетягивает относительно циферблата, ничего блестящего нет, матовый, хороший, чуть утолщение у ушек и тонкий, прям совсем, значит, в начале ремешка. И опять же, одна тональность, но при этом он не супер яркий, в отличие от циферблата. Циферблат все-таки сочнее. А ремешок матовый, классно, сделали вот то, что нужно. Здесь и черный, конечно, подойдет, но вот этот оттенок ремешка прям в тему. Ну и застежка раскладная, Citizen, так что здесь все хорошо, приятно. И ремень отличный. Конечно, хотелось бы систему быстрой замены ремешка, но, как мы с вами поняли, здесь 19 мм, ну, такое себе, хрен нормальные ремешки найдешь. Не, конечно, найдешь, но я предпочитаю заказывать. И 60, да меньше, чем 70 грамм вес. Ну и тут опять же нужно учитывать, что вот этот ремешок, он классный, поэтому вы с ним первое время точно будете ходить. Так что, да, небольшое, вот как бы небольшое, но у меня каких-то слишком больших вопросов к Citizen нет в этом плане. Хороший корпус, боковая часть здесь сатинирование. Опять же, немножко под винтажик сделан этот корпус, потому что такой чуть-чуть пухленький рант. Чуть прогибается здесь корпус в этой части, дальше идет рант, он такой трехмерный, я бы сказал, да, видите, как отдельная часть, и дальше идет задняя крышка. Ушки. Ну, ушки я бы не сказал, что длинные, не сказал бы, что здесь граненый какой-то корпус. Очень похоже, конечно, на всю вот эту японскую стилистику. Что Grand Seiko, что Presage, что вот Citizen, вот эта его линейка, которая, напомню, называется достаточно необычно. Называется она Citizen Silver Leaf, да, серебряный лист. Ну, вот одна стилистика. Знаете, издалека-то, в принципе, наверное, и не поймешь, что это Citizen, это Seiko. Но вблизи, знаете ли, вблизи вот этот цифр, он прям хорош. Но я не думаю, что если мы положим здесь рядом верхний Presage, например, да, то Presage в чем-то уж прям проиграет этому Citizen. Кроме того, что здесь приятное покрытие. А это уже плюсик, который выделяет. Ну и плюс, сами согласитесь, цена все-таки здесь невысокая. Если сравнивать с теми же Presage, то Presage может в такую цену влупить и какой-нибудь Seiko NH34. А это уже как бы, ну как бы, а какого хрена, да? А Citizen молодцы. Что-то я их прям сегодня, наверное, в этом видосе перехвалил, но ведь мы с вами еще даже до Макар не дошли. А вот теперь и дошли. И лаковый циферблат, и посмотрите, какая фактура, и вот этот вот, да, какой-то здесь, и кораллы какие-то мне напоминает, и как будто бы ткань какая-то. Ну и вот стрелки, опять же, как Presage делает тот же, когда одна сторона матовая, а другая сторона зеркальная полировка, и получается вот этот эффект, как будто бы они объемные. А на самом деле они плоские, но при этом они не тонкие, и это круто, да. К сожалению, стекло выпуклое, и за счет этого вот, ну, конечно, искажений много, и искажение-то это наоборот хорошо, а очень много бликов. Здесь бы внешний антиблик и внутренний посильнее, и было бы прям вообще супер круто. Но этот цифр, конечно, он прям магический, на него хочется смотреть. И метки, гляньте какие, а? Метки, брусочки хорошо отполированные, прям блестят, переливаются и задают тон всему циферблату. А цифры еще немножко и градиентные, по краям немножко темнее. Ну и опа, заводная головка без логотипа, да что ж такое, могли бы поставить. Ну и что касается задней крышки, то здесь все красиво, симпатично. И вот в этом случае, да, правильно сделали, что прозрачная задняя крышка. Ну, что же, по итогам я вам скажу. Да, здесь у меня есть один, может быть, пунктик. Хотелось бы лучше антиблик. И второй пунктик, хотелось бы без даты. Ну, это японские типичные часы, поэтому что тут жаловаться. Но покрытие защитное, механизм и просто нереально бомбический циферблат, который, наверное, на видео не такой и бомбический, а в реальности он еще более бомбический. Конечно, да. И
цена за такие часы — это подарок. Это просто подарок. Пишите, как вам эта модель, какой Citizen еще показать на видосе, кого из японцев показать на видосе, и вообще, что вы думаете обо всех этих часах. На этом у меня все. Всем пока, с вами был Дэн, увидимся.